Всем здорово! Ну вот, друзья, продолжается эпопея наша с печкой. Сейчас у нас самое интересное настает сделать здесь пламя, про которое я уже анонсировал в нескольких видео. Сейчас, значит, что мы делаем? Сейчас вот здесь подпиливаем два кирпича. То есть вот этот кирпич тут, Леха, сколько у тебя? 22 градуса. 22 градуса по транспортиру. Вот у нас транспортиры одинаковые. Вот мы по ним 22 градуса вывели. И вот этот кирпич, вот второй, да, я так понимаю? Вот два кирпича, они у нас станут вот здесь. То есть вот здесь. Вот этот и вместо вот этого кирпича. И все, и дальше уже начнется пламя. Давайте посниму, покажу. Пленкой сниму. Ой, людям же интересно. Вот установили вот этот кирпич. Вот этот угловой, с углом. 22 градуса пока, да, Леха, все идет? Да, оно что вверху, что внизу 22 градуса. Все идет под углом 22 градуса. Сейчас смотрим. Ну, сейчас пламя. Да, я его снимаю, кирпич, я на него даже лицо не показываю. У нас печник очень стеснительный парень, деревенский, нормальный. Все смотрим по ниточке, главное, чтобы было. Вот это сейчас хорошо. Ну, сейчас чуть-чуть тут утираем, подделываем. Шинку поставили, все по нитке. Ага, продолжаем съемку. Вот уже по второму кирпичу сделали. Сейчас сюда сделали вот кусочки маленькие. Здесь и тут получается. И вот сейчас сюда уже пойдет повыше кирпич такой высокий для пламени. Вату положили. Так, эту сделали здесь, да, получается? Вот сюда постелили уже каолиновую вату. Вон шовчик по кругу. И еще вверху сделаем. И здесь тоже вот ее подстелим под плиту потом. Здесь тоже будет ватой все проложено. Но это внутрянку потом отдельно покажем тоже. Главное сейчас пламя, все заснять вам, показать. Вот такие дела, промежуточный этап. Сейчас дальше снимем. К вечеру посмотрим, что будет. Продолжаем съемку. Значит, вот закончили мы кладку пламя, так называемое, вот это пламя. Вот это рубинчик тут торчащий наверху над дверкой печи. Ну ничего еще не расшивали, еще раз говорю. Еще вообще не мыли, не расшивали. Ничего не делали. Значит, что из тонкостей? Из тонкостей вот у нас вот этот рубин. Если брать кирпич вот так, вот, смотрите, ширина, не подходил, буквально швы будут толстые, вот, посмотрите, насколько он. Видите, не хватало. То есть вот так в длину у нас, вот так этот рубин сделать не получилось. Вырезать, то есть вот так, так, так. Мы сделали как? Пошли хитрее, развернули, естественно, кирпич вот так. Сделали вот этот рубинчик, из него начертили как нам надо. То есть вот этот ряд, вот последний ряд, выставили углы, натянули тут нитку по уровню и уже под него начертили вот этот вот кирпич. Ну и низ вставили. И получилось у нас два вот таких кирпича. Вот один, вот второй вот так вырезанных. И они уже стали вот так друг с дружкой. Не знаю, правильно это, неправильно ли. Это нам скажут печники, надеюсь, в комментариях. А так, вот, ну, мы выкрутились так. Здесь, видите, штукатурим все. Потихонечку все замазываем. Но дело идет. Дело идет. Сейчас вот шамот поднимать начали, да, Альфред?
Сейчас шамот уже поднимаем. То есть вот колодцы сейчас еще поднимем. И будем на сухую ставить. Вот эту плиту тоже подрежем, на сухую поставим. То есть вот сейчас шамотом конкретно занимаемся. Сейчас вот до сюда заведем шамота. И уже все покажем, что, как, где там из нюансов. Там вот посмотрите, видно, как мы прокладываем, видите, калиновой ватой. И тут по кругу она будет везде. Здесь будет плита стоять. Ладно, увидимся в следующих роликах. Сейчас обойду еще, посмотрите порядовочку. Ставьте на паузу, еще раз я повторял. Смотрите. Еще, естественно, будет с той камеры, уже неоднократно я про нее говорил. Вот с той камеры. Видео отдельное будет. Чтобы вы могли не пропустить, ничего не пропустить. Смогли повторить нашу печку. Сейчас отойду, покажу, как она уже выглядит. Очень интересно. Во! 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 Красотулеет, правильно? Вообще класс. Отсюда даже. Вообще душа радуется. Давайте, дорогие друзья, всем пока. Подписываемся. Лайки не забываем. Печку мы эту доведем полностью до конца. Все расскажем. Всем пока, всего доброго.